такой вот у нас корабль октонавтов. Сам октонавтик. Ручки-ножки подвижные. Корабль озвучен. Здесь, наверное, должны быть какие-то диски. Он должен ими как стрелять. Ну, так, это так озвучено. Сюда нажимаешь, чтобы была озвучка. Так, кабина съемная это. Сюда иди. Вот так. Сюда становится. Сейчас тут откроем. Вот так. Сюда становится сам октонавтик. Вот так. Use the stretcher to save the spider crab.